головний редактор Ісак Анатолій Федорович. Запитання до пана міністра закордонних справ України. Скажіть, будь ласка, яких зусиль вживатиме Україна як головуюча в ОБСЄ, з урегулювання придністровської проблеми? Дякую. Дякую за запитання. Я відповідатиму російською мовою, оскільки питання важливе, щоб наші українські російські колеги. Это, что я Без сомнения, приоритетное значение в процессе председательства Украины в БСЕ будет уделяться так званым замороженным конфликтом и Приднестровское урегулирование имеет особое место в этих вопросах, потому что Украина имеет... Границу с этим регионом я скоро буду э, посещать э, Республику Молдова как Председатель э, Организации по Безопасности и сотрудничеству Европе. Это также будет двусторонний визит. Мы намерены активизировать весь процесс регулирования в данном регионе и. Э, Сегодня во время переговоров с российской стороной мы тоже посвятили немало времени этому вопросу. Я считаю, что Украина и Россия как два главных посредника в регулировании конфликта, страны, которые имеют больше всего интересов, я думаю, что мы должны взаимодействовать в этом направлении. И мне кажется, что чем Лучше будут отношения, чем более интенсивный будет диалог, тем больше будет интенсивность самого региона. Спасибо. Я хотел бы два слова добавить и активно поддержать то, что сказал Леонид Александрович. Мы действительно в формате 5 плюс 2, который возобновил свою работу год назад, являемся странами не только посредниками, но и гарантами. На нас лежит особая ответственность, поэтому считаю только естественным нашу договоренность теснее координировать наши действия в контексте продвижения формата 5 плюс 2. В середине февраля этого года во Львове состоятся очередные переговоры в рамках 5 плюс 2 и рассчитываю, что к этим переговорам мы сможем подойти с какими-то идеями, которые позволят ускорить процесс формирования условий которые необходимы для того, чтобы приступить к политическим дискуссиям. Имею в виду под этими условиями, я понимаю, договоренности о том, чтобы решать проблемы, которые пока мешают установить доверие между Кишиневым и Терраспаном, и проблемы, решение которых необходимо для того, чтобы обеспечить более комфортную жизнь гражданам по на обоих берегах Днестра это экономические, транзитные, транспортные, другие вопросы повседневной жизни. Как только они будут более успешно решаться, будут постепенно создаваться необходимые условия и для того, чтобы приступать к обсуждению политического статуса предприятия. Спасибо. И вопрос от российских СМИ. Агентство Тартас, мой вопрос российскому министру. Сергей Викторович, как вы могли прокомментировать итоги трехсторонней встречи в жизни? Абрахими Богданов Брнс по Сирии удалось ли достичь какого-то прорыва? И есть ли договоренность в ближайшее время продолжить консультацию в данном формате? Спасибо. Мы в целом заинтересованы в том, чтобы участвовать в любых форматах дискуссионных, консультационных, переговорных, которые посвящены а, сирийскому регулированию. И Формат, о котором мы упомянули, представители России, США и специальный представитель ООН и Лиги Арабских государств Лавдар Брахими, этот формат был предложен самим господином Брахими. Он исходит из того, что в этом формате можно нащупать конкретные пути, которые привели бы, привели бы к формированию консенсуса о путях реализации Женевского комюните, группы действий от 30 июня этого года. Мы к этому готовы при понимании, что речь идет и должна идти ровно об этом, что этот комюните должно реализовываться без каких-либо предварительных условий. Пока такого согласия в кругу всех участников этого процесса, как сирийских сторон, как и внешних игроков, такого согласия не просматривается. И а, наши а, партнеры а, убеждены, что необходимо в качестве предварительного условия а, устранить а, президента Башара Асада а, из политического процесса. Это уже предварительное условие, которого не содержится уже в Минске, а, и которое невозможно а, реализовать, потому что ни от кого не зависит. Президент Тарасник выдвинул инициативы, которые направлены на то, чтобы пригласить всех оппозиционеров к диалогу. Да, эти инициативы, наверное, недостаточно далеко идущие, наверное, они кому-то покажутся несерьезными, но это предложение. И оппозиция выдвинула свои встречные идеи о том, как наладить диалог. Потому что когда мы, а мы, общаемся со всеми оппозиционными группами, когда мы от них слышим заявление о том, что они уже приняли решение до победного конца, но потом тогда выполнение женевского комитета, в нем говорится о том, что все внешние враги должны побуждать все сирийские стороны к тому, чтобы они прекратили кровопролитие и сядет за стол переговоров, назначив а, соответствующие делегации и от правительства, и от а, оппозиции. А, вот и все, там и никаких условий не содержится. И уже между этими делегациями должен быть достигнут а, консенсус относительно а, параметров содержания и сроков переходного периода, периода, в течение которого будут подготовлены новые всеобщие выборы в Сирии. По-моему, это справедливый, честный подход. А, и, если, конечно, мы все заинтересованы в том, чтобы спасти как можно больше жизни простых сирийцев, которые гибнут ежедневно продолжающегося кровопролития. Вот. А если ставить во главу угла в качестве предварительного условия устранения президента Сирии, то, я уже об этом говорил, ценой такого подхода будут новые и новые жертвы. И те, кто этот подход поддерживает, должны за это нести ответственность. Вот. А конкретно на встрече в Женеве мы ровно об этом и говорили. Мой заместитель Михаил Богданов вместе с заместителем просто деталя, господином Профиле, обменивались оценками, а, нас объединяет э, понимание того, что э, кризис становится э, слишком э, угрожающим не только для себя, но и для всего региона. Нас объединяет понимание того, что э, в этой ситуации, э, пожалуй, единственный, кто выигрывает это радикалы и связанные в том числе с террористическими группами типа Аль-Каиды. И вот этот анализ у нас общий. Но выход из этого, из этой ситуации, мы убеждены, должен быть основан на Женевском коммунике, повторю еще раз, без каких-либо предварительных условий, потому что предварительные условия сделают невозможным начать диалога. Нужно заставить всех, включая оппозицию, которая пока категорически отказывается от диалога, заставить всех все-таки сесть за стол переговоров. На этом мы завершаем подход к прессе. Большое спасибо, господин спасибо